Ну, доброе утро, друзья. Мы сейчас вам расскажем, как нам спалось. Ой, можно дать спойлер? Это была самая худшая ночь в моей жизни. Но достаточно веселое. Нет, не веселая. Я всю ночь Давай потом расскажем. злая лежала. Потом, в общем, мы рассказываем. Нет уж, пусть будет интрига. Доброе утро. Подписывайтесь, не переключайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии. Вы все знаете без нас, но мы на всякий случай напоминаем. До встречи. Привет. Привет, друзья, еще раз. Расскажем вам, давайте, про нашу чудесную ночь первую в Анталии. Оказалось, что мы поселились, наш отель находится, во-первых, в старом городе, мы, как говорили, в центре старого города. А во-вторых, А во-вторых, старый город является, наверное, самым тусовым местом во всей Анталии. И здесь ночью такой движ, короче, Миш, вообще толпы народу. капец. Если у нас осталось видео, мы вам приложим. Я еще вчера лежала и злая, просто не могла уснуть, думала, надо, наверное, снять все-таки подписчикам вот эту кромешную темноту и этот просто... Пипец, Короче, ребята. тут реально прям вообще тусовое место. Тут есть улицы, где прям вообще бар на баре, и там толпа народов, отовсюду музыка, все тусят, гуляют, веселье, вообще круто. Вот такой вот здесь движ. В субботу вечером. Вообще крутой тусовый район на самом деле. У нас тут в соседнем доме был какой-то концерт, причем офигенно крутой концерт. Я уже лежала злая, думала, блин, еще чуть-чуть. Я пойду Я к ним. но я пойду, я думаю, либо я провода вот так обрежу и скажу, всем слип. Не, ну это как бы не помогло. Либо реально останусь там тусить. Плюс еще я более-менее привыкла уже к этому тусичу за окном. Погоди, дай расскажу про Тусич. Там, короче, ты перескакиваешь. Там, короче, в Тусич был, знаете, в чем прикол? Там играла группа прям такая нормальная, там гитары, ударные, солист крутой. То есть там прямо публика была, и публика прям знала эту песню. Я не знаю, что это такое, что это за группа, но они прям знали, то есть он такой ва-ва-ва поет, потом и они начинают орать, подпевать им, то есть прям тусовка реально крутейшая. И это были немцы. Это вот побыть бы там, реально, это вот прям кайф, реально, вообще по настроению, по ощущению, по всему, но мы до этого там ночь не спали сутки, да, и мы хотели, думали, ну поспать, потому что сегодня нужно встать. Не тут-то было. Нужно встать. Мы часов там в 12, наверное, легли. Не, вру, мы в первом часу уже даже легли. В первом часу мы легли. Втором уже. Вот. И думали, ну, как бы надо хоть поспать, потому что сегодня пораньше встать, идти там искать дальше жилье, все остальное. И тут, короче, вот такая тусня. Ну ладно, окей, как бы к тусовке, да, мы к этому туф-туф, а там еще в других барах, короче, просто дискотека играет, люди ходят тут рядом по улицам, такое ощущение, что они реально у тебя вот под окном просто сидят, так, окно открытое. Они тут и сидели, даже чувак один какой-то, когда мы поднимались в отель, он перед отелем сидел, включил колонку, и у него вокруг вот так него расставлены были бутылки из-под пиваса, которые он, видимо, уже выпил. Короче, тусня реально очень крутая, вот эти вот маленькие улички, какие-то барчики, везде музыка, народ, очень весело, правда, с точки зрения вот туристической жизни очень весело, но с точки зрения практической жизни туриста, жить в такой центральной... Это давай. И еще я хотела рассказать, что... Ты рассказывай, что дальше было. Дальше. Я вот к этому более-менее шуму уже привыкла. Такая, окей, это будет медитейшн. Мы вот так сейчас глаза закроем, представим, что это во сне у меня тусовка, и уснем. И вроде как чуть-чуть мне себя удалось настроить на этот сон, хотя бы на дрем. И тут прям рядышком у нас начал кто-то заселяться. В соседнюю дверь. Тоже девчонки какие-то, я не знаю. Это очень громко. Да. И девчонки, видимо, тоже, может быть, немки. И у них еще такое... нет, они не немки, они либо из Португалии. И они вот на своем начинают их дверью эти чемоданы. Что-то ходят, болтают прям под дверью. Прям такое ощущение, что очень день, и слышно они тут здесь. одни.
Очень это было громко. Это был, конечно, шок. Я думала, я вообще не думала, что настолько может не быть шумоизоляции где-то вообще, что можно таким образом построить дом, что это не будет. Просто такое чувство, что вот в шалаше как будто бы ты просто сидишь самодельно. Деревянный каркасный дом Это без вообще... какой-то изоляции. Вот чисто он классно, летний да, он там. классно сделан. Тут все очень симпатично, мило. Ну, мы еще сделаем этот обзорчик на наш отель. Но с точки зрения, конечно, вот первого отдыха. Короче, ночка была. Конечно, это была ночь еще с субботы на воскресенье. Понятно, наверное, самая тусовая ночь на неделе. С пятницы, наверное, тоже. Тут С пятницы лучше не на субботу, бронировать. наверное, тоже. Но возможно, что здесь каждый день такие тусовки. Потому что, во-первых, здесь туристическая зона крутая. А во-вторых, здесь, когда мы вечером ходили, здесь все турки. То есть все гуляют, как, основная там 90% массы, может быть, там есть и приезжие, и иностранцы. А в основном это турки, молодые турки, турчанки гуляют, тусят. Просто... Ну, это очень круто, это очень колоритно с точки зрения, правда, какой-то такой туристической жизни. Это прям еще по кайфу. Они очень крутые все. Если до этого сутки спать нормально, если короче, отдыхать, как бы тусить, то это супер. Как бы, да, если бы мы здесь хотели потусить, мы бы пошли просто туда, там, до 3-4 ночи тусить спокойно, и с завершением этого всего спокойно пошли бы спать. И не было бы вопросов. У нас другие цели и задачи. Но я прям поняла, для чего нужны беруши. Первый раз в жизни я мечтала о берушах. У меня когда-то дома валялись, там в аптечке эти беруши. Я думаю, кому вообще это надо, что нормально спать не могут? Тебе еще повезло, у тебя муж не храпит сильно. Ой, он вообще не храпит, это хорошо. А то бы ты поняла раньше, зачем тебе В нашей семье только я храплю. Да, такая у нас семейка. Прибабаху. Да, не храпишь, нормально, все, посапываешь немножко. В общем, такой вот инсайт, друзья. Если вы будете в Анталии или вообще в каких-то таких курортных городах, узнавайте, если вы планируете заселиться в каком-то историческом центре, крутом каком-то месте, узнавайте, не является ли это место каким-то супер-тусовым местом в городе. Да, это потому что мы прямо вот по центру всей тусни, реально, она вот вокруг нас везде. У нас еще и окна-то немножко вокруг, как бы вокруг комнаты так. И изо всех окон это слышно. Тут именно окна деревянные, не изолированные от шума. Стеклопакеты хорошие стоят, стеклопакеты, но они деревянные. Мало того, что стены тонюсенькие, вот такие. Стены, да, стены тоже, там деревянный каркас, да, но они не каменные, там я видел, как здесь строят. Это деревянный брус, а между чем-то делают. Ну, короче, весело, ребята. Да, вообще с точки зрения веселья весело, но ночью как бы мы были немножко злые. Ну, прикольно, интересный опыт, короче, вот делимся. Узнавайте, короче, когда заселяетесь, куда вы заселяетесь, что это за район. Вот, мы поехали искать что-нибудь чуть подальше отсюда. На окраину уедем. Единственная мысль у меня была, что завтра мы будем искать жилье. Я уговорю Женю вообще поселиться на самом краю Анталии, чтобы там не было вообще никого. Так надо ехать тогда в какой-нибудь Белек или куда-нибудь подальше, короче, в небольшие деревушки. Вот, ну мы сейчас посмотрим, что по Анталии, вам еще расскажем, что мы тут сняли. Я думаю, вам тоже будет интересно, за какие деньги, что тут можно снять, попробуем поснимать, сейчас будем договариваться. Так что давайте не прощаемся, пока.